Дорогие телезрители, в эфире городские новости. Новая напасть обрушилась на наш многострадальный город. Я бы сказала, беспрецедентная по своим масштабам эпидемия гриппа поразила большую часть трудоспособного и нетрудоспособного населения нашего города. Продолжают поступать сообщения о новых случаях заражения этим уникальным гриппом. И сегодня у нас в студии единственный специалист в городе в этой области, профессор Акаки Абкакиевич Могилов. Э, Василий, Скажите, подойди, Василий, пожалуйста, вас ко мне. уже говорю. Понимаете, лапа. У нас с тобой будет Вы серьезный говорите, мужской разговор. Папа, том, я уже знаю, быть, откуда берутся дети. Организм в целом. Он поражает своей... Очень мило. Но ты, ты мне потом расскажешь, знает. откуда ну, ты взялся на мою крыль. голову. Наверное, это нам опять Гонконг подгадит. Э, а я бы хотел поговорить с тобой о культуре. Скажи, почему ты не здороваешься с Петром Кондратьевичем? Ну, понимаете, Милочка, такая болезнь, как Пожалуйста, неизменная. А я не знал, что с ним надо здороваться. Он и так здоровый. Вася, ты уже взрослый мальчик. При встрече ты должен протянуть руку, пожать ее и сказать Здравствуйте, Петр Кондратьевич. А прощай и сказать до свидания, Петр Кондратьевич. Ну, понял? Понял, папа, понял. Симптомы. Ну, как, например, наличие больничного листа, а, крики жены, отойди, сволочь, а то у ребенка заразишь. Ну и самое смешное, на лице появляются такие характерные, веселенькие, классные пятна. Представляете? осторожно покрашено. А так я вам, дураки, поверил. Кто в наше время правду пишет? <гас> Ты дивы, не обманули. О, что значит демократия? Здравствуйте, Петр Кондратьевич! Ты что, Васю, глобусом переучился? Я же дедушка Крисюк. Мой Папа мне сказал, чтобы я со всеми здоровался. Здравствуйте, Петр Кондратьевич. Васю, твой папа ошибся в жизни. Нужно говорить здравствуй ты, дедушка крысюк. Здравствуй, Васю. До свидания, Петр Кондратьевич. До свидания. Эээ. Ну да, у нас в полку замполит то, что такой же был Его что не спросишь, а он скажет Ленин Здравствуйте, дедушка крысюк От интеллигенция что не здоровается, так и крысиками обзывают Сколько раз я говорил твоей матери и тебе Я Петр Кондратьевич а -а -а! Где же ты я так вымазался? не понял, Вася. А что, у нас теперь сразу два Петра Кондратьевича стало, чи что? Да нет, это я вам. А, значит, у меня эхо причудилось. Ну, здравствуй, здравствуй, Вася. Ну ладно, я побежал домой. Давай, давай, пострел. А я побежу на службу. Бо я ж як соловей. С утра свистну и день свободен. Телевизор не для того выстроен, чтобы мультики по нему дивиться. По телевизору треба про болезни смотреть. Ну, чтобы знать, как люди мучаются. Ну, хорошо, профессор. А когда болезнь уже есть? Когда болезнь прогрессирует? Когда на лице появились, как вы говорите, вот эти вот, вот, эти вот веселенькие красные пятна? Что бы вы тогда посоветовали больным? О, бачу Петю, теки переключил, а вона тебе сразу про эпидемию Правильно, прежде всего необходимо тщательно продезинфицировать руки И потом срочно позвонить своему нотариусу по поводу завещания Инспектор Петренко Ну, как служба, сержант Петренко? Точнее, покойный сержант Петренко. Что? Я говорю, э, инспектор Петренко же. За время моего дежурства ничего... Отойдите от машины. Отойдите от казенной машины. Не, вы неправильно поняли. Я же хочу подойти, чтобы по форме доложить. Не надо никакой формы. Мы все равно вашу форму потом сожжем. Т Товарищ полковник, так... Отойдите от машины. Вы знаете, Алексей Сергеевич, у нас в Грузии эта болезнь называлась красивым поэтическим названием проказа. А я не знал, что вы такой проказник, инспектор Петренко. Да не, не, я не проказник. Я же отличник боевой и политической подготовки. Товарищ полковник, не понял. Ой, черт, совсем не отмывается. Юра, Вася, хватит руки мыть. Обед стынет. Иду, мамочка. Без лица своим масштабом Эпидемия гриппа поразила большую часть трудоспособного и нетрудоспособного населения нашего города. В нетрудоспособную часть населения города входят студенты, школьники, а также инвалиды. Понимаете, лапочка, уникальность этого гриппа состоит в том, что он главный... Мамочка, а я помыла руки! Это, так сказать, не Но. исход. Где мой дед? Юра! Тебе обед уже не нужен. Посмотри на себя в зеркало. Ой. Ой. Синочка, я, я, кажется, заболел. У нас есть икра. Юрочка, какая икра? Зачем тебе сейчас икра? Быть может, это последний обед в моей жизни. Давай доставай печину, открывай игру и шапанского. Инспектор Петренко, нарушаем гражданин Задунайский. Инспектор, не смейте трогать мою машину! Отойдите на 10 метров! Не, не, не лучше на 20! Гражданин Задонайский, не понял. Может, вас того продуло? Это ваш инспектор Бог наказал! Господи, спасибо тебе, Господи! Не подходите! Нет, я лучше сам отойду! Не подходите! Вот ё-моё, а! Ну что за люди? За те 10 гривен штрафу его легче, то с ума сойти. Юрочка, ты только не волнуйся. Ну, перед смертью вредно волноваться. Вася, пока папа не умер, пойди во двор, погуляй. Юрочка, я не, не пропаду без тебя. Ты не волнуйся. Я уже давно познакомилась с хорошим человеком. Ну, сразу после майора, ты его не знала. Да, но самое главное, о ребенке мы позаботимся. Мы его сдадим в Суворовское училище, ну, чтобы он не шлялся по Суворовским вокзалам. И самое главное, Юра, признайся напоследок перед смертью. Где наши деньги? Какие деньги? А сколько я должен? Не издевайся, Юра! Знаете, у меня нет денег. Они у жены. Ну что ты опять врешь? А можно мне один звонок домой жене? Спасибо. При первом появлении на лице красных пятен немедленно обращайтесь за помощью к врачу. При втором появлении классных пятен на вашем лице можете не спешить. При третьем появлении классных пятен можете уже даже никуда и не обращаться. А, ты хулиган, понимаешь, а ну ё-моё, ну что ж це такое, а что ж ты получается, ну на работу прямо сплошная нервотрепка. А? Ой, а может у меня штаны расстёпнуть, а? а? Да не, вроде нормально. А что ж такое тогда? -то? Может, лучше пойду домой, так выпью, посплю, а завтра все наладится. Правильно. Главная опасность подстерегает вас при общении с больным. Я уже не говорю о рукопожатии. Ну, кто же с ним будет здороваться с этим больным? Ну, даже при разговоре больной может попасть вам в рот и заразить язык. А скажите, профессор, можно ли остановить эту эпидемию? Конечно. В идеале хотелось бы собрать всех больных в одну уютную, светлую палату, облить всех бензинами. Эх, мечты, мечты. О, батю, Петю. Что только медицина не придумает, чтобы людина жила подольше и подороже. Поэтому увидим человека с красными пятнами не только на языке, но и на лице, вы уже должны дверь. Здравствуйте, папу, привет, что это уже конец. А -а -а. <связь> папу, а даже нас водка, а? и комы больной становится суетлив и постоянно кто-то просит. Папу, то что вы сидите, а? Дайте же мне хотя бы вот то стакан. А где закуска, а? А иногда, обратите внимание, даже становится агрессивным. Да ё-моё, вы что ж там все поглохли, а ну что сегодня за день такой, ну лки палки ну? Поэтому лучше ему в его последние часы ни в чем не отказывать. Возьми, Васенька, сам обухвете. Возьми там и водка, и огурчики молохольные. А к нам не подходи, бо не будет на том свете таких огурчиков. Не, ну что сегодня происходит? А я ничего не понимаю. Ну что такое, а? Ой, май сюди підходь! <смір> Заболів ти, Ваську, заболіл. От подивись у дзеркало. Отже, йо-мойо. Петю, ти потім мені нагадай, щоб я дзеркало викинув. А наш? Та щоб не отравитися. Там же твій батько отрозився. Папа, то хоч весь нікому не говорити, а? То ж ви знаєте, які в нас люди. І що не дай Боже, що подумайте. Выпишут с квартиры, а? Мама моя родная. Никому, Вася, не скажу. <и> <и> да ты что, Васю, я могила. <и> <и> Помогите, люди! Васю заболело! Зинаида Букаковна! Петро Кондратич! Эпидемия! Санитария! На сегодня самое надежное и верное средство Это свирепейший, жесточайший карантин Двери все забить, окна заколотить Никого не выпускать и, конечно же, никого не впускать Особенно внутренне <laughs> Бог даст, наш дом пронесет <laughs> Морда вся покрылась червонными пятнами <laughs> У моего те же симптомы Лицо красное и бредит Говорит, у нас нет денег. О! Я даже и не знаю, где он мог заразиться. Да ты заразился в своем обезьянном питомнике. Вон же обезьяны не бреются, у баню не ходят. Вы такое скажете. Нет? Ай, Синовида Макаковна, ваше понятно. А Васька кому я, заразилась? А может, он дунул не в тот свисток? О, точно. Вот Точно, он хотел дунуть, но в себя втягнул и проглотил микроба. Звонит, я извиняюсь, не идем, как она. А как звонить в ту службу, которая, ну, собак отстреливает и освобождает жилую площадь от вредного элемента? Ой, ой, помогите. Ой, ой, помираю. Уважаемый профессор, дорогие телезрители, только что мне сообщили, что обнаружен очаг этой эпидемии по адресу Пятакович опять. Что? Ну зря я, дурак, надеялся, что наш дом пронесет от эпидемии. Не с моим счастьем, не с нашим домом. И поэтому мы вместе с профессором, с его спасательной бригадой, с нашей оперативной группой выезжаем на место Пришествия! Так, спокойно. Ти, так, <звучить> Вася, не волнуйся, я тобі помогу. Я тебе швидко на ноги поставлю, бо Крисюк такий спеціаліст, бо крутиться як гліст. Пам'ятаю, я працював у госпіталі начальником числотки. Я говорив всім больним, що горбатого могила і справить. Тобто лічення горбатих це мой коньок. У мене навіть Вас справочник залишився. А, от он, він так і називається. А, о, коньок горбунок Хі -хі -хі. Як тут лікуватися? А, о, є. Дальше дивись, а три котли треба молока закип'ятити. О, о, бульнуй. Довжен три раза перекреститися, котел і там сваритися. Тобто все будет нормально. Да нет, папу, это меня не подходит. Да кто тебе, дурака, будет спрашивать заради твоего здоровья? Петю, треба веревка и сбегать в магазин за молоком. Будем батька вязать и варить. Ну ничего, мы его потом поймаем. А ваш як? Спит. Ага. Как мертвый. Да вы что? Оце это точно. Мышь яком, воно надежнее. Что? Инспектор Петриков, нарушаем гражданин Задунайский. Тут ее перепутал переплутал. Извиняюсь. Наоборот, гражданин Задунайский, разрешите попросить у вас политического бомбоубежища. Можно я у вас хотя бы в уголочке? Ну, переночую калачиком, а? Бо Бугалкин папа совсем сдурел. Понимаете? Он хочет сварить меня для профилактики. Прямо в молоке. Инспектор, немедленно покиньте пределы моей квартиры. Вы же хронически больны. Так вы что же с больной, гражданин Задунайский. Я? я? Чего это вы в я? От того, что я вас сейчас поцелую прямо в рот! Ну что, теперь можно я у вас переночую, а? Петр Кондратьевич! Прекратите этот беспредел! Мы здоровые люди! Я совершенно здоровый человек, как лошадь! Вы лошадь поцелоноситель! И я не могу допустить эпидемии в уверенном лебедном микрорайоне. Лизька, ку-ку. Это мой муж, бациллоноситель. Так, прекратите немедленно дискриминацию в отношении здоровых квартиросъемщиков. Ну ничего, ничего, Петр Кондратьевич, будет праздник и на нашей улице. Ой, да Бог, и вы заболеете, и тогда узнаете, как ущемлять святые права жильцов своим бездарным карантином. Не волнуйтесь, не заболею, потому что у меня есть лад. Это вам не какие-то таблетки, это полная гарантия, Проверенная электроникой. Я с тобой переболею, я наглядный мой. Ты бачил, что под Петра Кондратовича? Забился в окна и двери. Нормально дитина не может пойти купить молока, чтобы батька спасти. Ну ничего. Зараз мы с тобой партизанить пойдем. По пожарным лестницам я тебя в молодости, когда меня батьки в клуб на танцы допускали. Ой, Петр Кондратьевич, а что это у вас на голове? Это Вася противогаз. А можно посмотреть? На. Ух ты! для чего противогаз? Э, Вася, в военное время – это нужная вещь. А в мирное время ему нет цены. Его можно обменять на базаре за 5 гривен. А в критических ситуациях, так я думаю, за все 50. Дай сюда. Не сломай. Ну ладно. Хрисюк, немедленно поверніться! Господи, що це? Вийди! Вийди! Це Петро Кондратич, тільки чогось з хоботом. Петро Кондратич, а що, було во дворі роздача слонов, да? Хрисюк, я кажу, немедленно поверніться! Ну ти бачив Петю, ну не зараза нашу провдов. Мало того, що двері позабивав, воно стоїть под лісні і всіх зарожає здорових жильцов. Все Петю. Не врятуємо твого папку. Прийдеться священника визивати. Він же у нас все ж таки православний. Його коли хрестили. Аж три рази роняли. Чотири. вот он каков. Очаг моей прекрасной диссертации. То есть я хотел сказать этой ужасной эпидемии. Профессор, а вы сами не боитесь заразиться? Я? Ну что вы, Милочка, это же нонсенс Такое просто невозможно Я вам скажу по секрету Я себе вколол такую вакциночку Что просто ж сидеть невозможно Товарищ профессор Пардон В уверенном мне доме карантин соблюдается Больные изолированы вот они, коллеги, типичное проявление этого ужасного, страшного гриппа Вот они, вот они, легендарные, классные пятна Что же вы стоите? Срочно бегите, скорее-скорее, на носилки в машину Госпитализация, немедленная госпитализация <связывая> мальчик, а ты случайно не из этого дома? Нет, я из школы. А, ну тогда здравствуй, мальчик, здравствуй. Знаешь, мальчик, тебе все-таки очень повезло, что ты не из этого дома. Теперь ты наверняка вырастешь. <связывая> <связывая> Дяденька, а когда все умрут? В каком смысле? Ну, у меня просто опять кроссовки как раз подходят. А, -а, -а обратите внимание, какой симпатюшный мальчик. Но будет доктором. Я думаю, тут все понятно, дорогие телезрители. И как говорит наш дорогой да, профессор, медицина в этом случае бессильна. Не правда ли? Да уж, Милочка, ну и денек сегодня выдался просто на славу. Нужно срочно перезвонить Морг. И уточнить, а есть ли у них столько свободных мест?